Я собирала тебя по кусочкам из разных книг. Ты был воин отважный, далекий странник, седой и мудрый старик. Ты был юноша дерзкий, укрытый ночным плащом. Ты был зимним снегом и теплым летним дождем. Ты был мастер рассказывать сказки, и слушать бы их не устала. Ты придумывал игры, в них вместе с тобой играла. Я крала тебя нежно, стараясь в себе уместить этот ум, эту снежность, этот смех, этот стих. Ты выпытывал долго пароли все и адреса, и однажды, забыв свою гордость, просто мне написал. Я искал тебя там, где горы с небом ведут войну, где так холодно и так много снега, тебя одно. Я искал тебя там, где рукоплещет море, и в горячих песках все видятся миражи, и не надеялся уже встретить такое. Где же пряталась ты от меня? Расскажи. Я надеялся встретить тебя, но не думал, что так. Мне казалось, судьба рассмеялась, и ты засмеялась ей в такт. Я боялся признаться себе самому в этом сне. Мы встречались там, помнишь о той прекрасной весне? Я ответила: помню. Иди ко мне.